А, это видео, что ли? Да. Нет. Не может быть. Позвонил сейчас Антоха, позвал в лес. Они с нашим другом Димулькой, Громулькой собрались поночевать в прекрасном городе Глостер. Ну и решил тоже к ним присоединиться, там сосиски поесть. Ну, я, короче, лох. Да, Димка, я лох. Полнейший. Мы набрали хавки, я тут всем кричал, что я сделаю гречку. Сварю на горелке. Я взял газ, но забыл горелку дома. Хорошо, что едет Андрюха. Андрюха привезет горелку, я надеюсь. И мы все-таки сделаем гречку с тушенкой. Есть тушенка, есть паштет. Короче, с голоду мы не пропадем. Вон Димон уже развел костерчик. Вот. Там уже стоит котелочек с водичкой. Да, Димон? Да? Вот так вот. Когда он мне сигареты повезет? Заехал, взял, значит, горелочку. Это вот маленькая штучка, как он ее мог забыть. Но без нее вообще никак, теоретически. Ну, Антон-то выживальщик, он-то костер развести может, поэтому, я думаю, справимся. Но будет попроще, конечно, с горелочкой. Ну, сейчас поедем. Ну, в принципе, ехать недолго. Навигатор показывает 38 минут. Ну, поехали. Че, по идее у нас, короче, есть сухпайки, которые разводятся водой, там доставать не буду. Есть хлеб, сухая колбаска, всякая разная. Помидоры, огурцы, шоколад, тушенка, 2 баночки паштета, еще одна тушеночка, есть орешки, ну это Дима для пива себе в основном брал. Кальмары, ну это Дима собирается убиться сегодня только этим, походу. Что еще у нас, Дима, есть? Все? Точнее, у нас ничего нет. Ну и каша должна была быть, ну вот. Надеюсь, получится. Ну вот, выехал на трассу уже. Вот. В принципе, хорошая дорога. Особо пробок нету. Вовремя успел выехать. Вот так вот выглядят трассы в Америке. Ну, дороги, в принципе, нормальные. В плане там ям. Но сейчас очень много ремонтов делают. Сейчас везет, здесь нету. Но вообще очень много перерыто, перекопано. Ну так, в принципе, комфортно едется. Навигатор показывает еще 20 минут. Так что скоро увидимся. Там, оттуда дорога приходит. Соединяется вот здесь. Димка разводит огонь. Кипятим водичку. Решили с Димоном заточить. В чем решили заточить, Димон? Бифстил. Перекусить. Пока ждем Андрея с горелкой. Дальше будет уже каша. Я надеюсь. Дима, короче, вырубил пол леса. Притопил сюда, не знаю, в 4 сосны, заварил 1 дуб. 3 елки и 1 маленькую березку. Так что нам дерева сегодня хватит до завтра спокойно. Дима, ты мне сейчас спалишь кружку. Дима развел костер. Дима развел костер. Кружка сейчас горит. Ты же хотел, чтобы закипело. О! Дима, у тебя неконтролируемая комфорка, Дима. О! Почти закипает водичка, да? Скоро будем ням-ням. Ням-ням будем. Сейчас туда навернется. Зачем? Навернется, говорю, туда. Не надо туда наворачивать. Хотелку, конечно, жопа. Почему? Ну, недорогой, ладно, $80. Вообще-то прикольно. Почти в лесу. Да не знаю, надо переключить музон. Приехали еще кто-то. Палаточка. Сегодня будем пробовать
Сегодня будем пробовать, короче, вот на этой хрени спать, наверное. А может не будем. Хочешь спать? Ну, Дима не будет. Дима, переключи эту хрень, я не могу. Да, ты слушаешь, конечно. Короче, наметили вот с Димой супчик. Хаваем супчик такой. Ничего, так съедобно, в принципе. Дима жарит сосисю. Дим, наколи ее на палку. Зачисть палку и наколи на палку, Дим. Дима жарит руку. Дима, как рука? Вкусно. Ну вот она кашка. В итоге. Андрюша, ждем тебя, Андрюша. Ну вот уже еду по городу Глостер. Съехал с трассы, блин, дорога узенькая. Там поле какое-то. Не знаю, что там. Опа, поворачиваем. В принципе, уже рядом где-то осталось 2 минуты ехать. За нами какой-то Nissan Murano прицепился еще. Напрягает, в попу немножко давит. Ну вот так вот живут в городе Глостер. Небольшой городишко. Живут они в основном здесь за счет рыболовства. Они очень популярны в плане... Ой, YMCA. Спортзал есть. Значит, в принципе, да, в принципе мы уже доехали. Так вот, да, город живет за счет рыболовства. Отсюда уходят даже туры на... Можно посмотреть на китов. Бывал, ездил. Замечательный тур. Смотреть на китов можно вечно. Они прекрасны. Ну вот, получили разрешение на парковку. Место 323. Значит, вот мне дали карту, куда ехать. Мы сейчас вот здесь. И нужно проехать вот так вот, пока доберемся до Антона и Димы. Поехали. Ну вот так вот, в принципе, выглядит эта территория, кемпсайт, значит. Стол, место для костра и место, чтобы поставить палатку. И вот они подряд стоят. Вот здесь кто-то есть. Так, смотрит, кого-то GoPro никогда не видел. Это они с двух сторон идут и идут себе спокойно. Довольно симпатичный лес. Вон там даже есть, как этот спорт называется, волейбольная площадка. Вот здесь очень оригинальная. Сейчас я... Окна тонированные, не видно, наверное. Вот там вот за деревом для костра. Прямо в камне. Прикольно. Едем сейчас прямо. Не сворачивая. Вон, да, люди паркуются. А здесь, видимо, кому-то выгнали из домика. Наказанные живут в палатке. Костром пахнет замечательно. Куда я еду? Это их занесло, а? О, нашел. Уху, нашел. Вот стоит хондочка. О. Так, ладно, теперь запарковаться. Места нету. А вон сидят, хавают уже. А вот уже прошло 3 года, когда вы последний раз видели Димульку-Громульку. Вырос Громулька, накачался Громулька. Давай мы тебя жрать это ждем, давай садись, покушай. Ну что накладываешь-то? Что тут похавать-то есть? Ну, мы сделали кашку с чем? Как она называется, блин? Солонка, У меня шаурма в голове крутится, блин. Шаурму? Блин, ты будешь? Нет. Точно? Я обожрался. А что такое? Прикольно здесь так, это, для костра.
Прямо в камнях. А зачем вы палите банку железную? Да, он Тошка балует. Я прикалываюсь. А в чем прикол? Значит, вот сейчас Димона отправили лесорубить. Вот. Значит, есть вариант, либо вот огромный лес и пойти, в принципе, понаходить сухие деревья, либо вот, значит, вот в пакете продаются вот такие вот бревна. Вот эта вот стопка стоит $6. Надеюсь, оно сухое в этот раз. В прошлый раз мы когда кемпали, мокрые попались, после дождя, видимо, были. Значит, вот палаточка, тут будем ночевать. Здесь у нас кухонька. Здесь я думал поставить палатку, но передумали. Нам одной хватит. И вот здесь паркинг-лот. Стоят машины. Пацаны побежали куда-то вдаль. Ну хорошо, воздух свежий, приятно находиться. Шланг какой-то стоит. Что за шланг? А что, костер на газу, что ли? Меня обманули? Не. Шланг левый. Ты что нашел? Да вот, еще немножко. Еще бревнышко. Дед Мазай. А Димон где? По телефону смотри. В лесу даже телефон ловит. Ты мне вот что скажи, обзор на нож-то будет? Ребят, честно, не хотел, я не обзорщик. Андрей заколебал. Все, Ты что нашел? дерево срубил бы. Дрова $6 стоит. Дерево? Вот это Дима лесоруб. А давайте тут дерево посадим, блядь. Ты еще сына сделай, дом построй. Димон все не может никак успокоиться по поводу дров. Принес еще немножко. Ну буквально полено. Это все, Димон? Нет. Все, что я мог уточнить. Что там он это принесет? Не знаю. Я их не знаю, как переписывался, да? Не буду. Утром, а во сколько надо? 9 там? Я работаю. Заебался. Пивас, что-то травой попахло. Где? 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 Куда бежать? В какую сторону? Менеджер, блин. Никогда не дремлем, никогда не отдыхаем. Мувинговая компания Good Choice Movers. Если нужны перевозки, успокойся и позвони Good Choice Movers. Готовим, греем чаек. Греем водичку, в смысле, на горелочке. Горелочка МСР. МСР. Хорошая горелка. Сейчас закипит водичка в котелочке. Будем чай пить. Вон из леса. Ты опять? Из леса из-за гор вышел Димка! Дима Молодец. залез на скалу и решил пожарить шашлычок Андрюши, блин. Ой, Дим, ну что там, как там? Кукинг. Дим, что там насчет шашлыков вообще? Надо проверить, что переворачивать не пора. Ты сейчас бутерброд из фонарика сделаешь. Мне пофиг, я могу и руку съесть. Вот так вот сидим. У нас сегодня, оказывается, проводы. Провожаем Димку в Канаду. Второй раз за это лето выезжаем с удовольствием. Вот уже лежим в палатке, приготовились ко сну. Время без 22 ночи. Костер еще там дотлевает. Димка сегодня наломал столько дров. Димка дров наломал. Вот. Димка нас покинул. Димка поехал с родителями отдыхать сейчас в Канаду. Сорвался. Забрал Андрюшкину машину, поехал домой. Кайфовый вечер. Костер пожгли. Кашку приготовили.
Еды осталось еще вагон. Ногу волосатую достал, кайфовый ветер. Тру волосатую ногу. Вот, попили, поели. Еще много чего осталось. Пацаны поели пиваса, попили. Че, Андрюшка, твое мнение выскажи, что? Заткнись и ложись. Ой. Андрюшка, что там у тебя сомнения, скажи? Сомнений никаких. Давай по-другому. Андрюха, есть свое мнение? Слушайте, ребята, на самом деле хотел сказать по поводу сегодняшней ночи. Довольно жарко на улице, в смысле, внутри палатки спать. В прошлый раз было очень холодно, а сейчас наоборот. Это, конечно, спальник, вот нога на улице, потому что что-то надо как-то жарко очень. Андрюх дал свой летний спальник, сам зимним, ну, трехсезонным. Что-то прям жарковато, туда ноги засунул, там в носках, короче, вообще там печка. Не знаю, может ночью, конечно, получше станет, ну, в смысле, попрохладнее. Че, Андрюшка? Какое у тебя мнение сложилось о сегодняшнем дне? Скажи нашим подписчикам. Кстати, насчет подписчиков, ребята, особо в прошлый раз я обидел одного человека. В этот раз, Оля, личный привет тебе. Спасибо, что подписалась на мой канал. Спасибо, что смотришь наше говно. Мы тебя любим. Андрей, скажи свое мнение. Какое мнение? Ложись спать давай. И свет выключи уже. 2 часа ночи, блин, проснулся. Ладно, если будет что-нибудь интереснее. Короче, если будет гореть палатка. Если будет гореть палатка, мы обязательно с вами свяжемся. Всем привет. Андрей уже ржет вовсю. Время 8:38 утра. Что, ночь была довольно теплая, в принципе, вообще не мерзли ничего. Сейчас жарко. В палатке лежать с верхним тентом. Наверное, сейчас уже вставать, выбираться. Блин, рожа, наверное, мятая, ужасная. Будем сейчас вставать, завтракать, наверное, да? Будем, нет? Чай я точно попью. Ну, будем потихоньку уже собираться. Вот такая вот история. Ну что, встали, умылись. Потихоньку собираемся. Позавтракаем. Костер до сих пор дымит. Довольно тепло. Несмотря на то, что он простоял всю ночь. Собираемся. Что вот? Немцы за кустами. Ребят, палатку убрали, уже собрались. Андрюха пошел помыть немного посуду. Костер затушили по-пионерски, как надо. Все поскладывали. Сейчас будем завтракать. Позавтракаем, да поедем. Завтрак у нас сегодня помидорки, огурка, паштет, рис с курицей. Я попробовал, очень, кстати, неплохой рис с курицей. Ну и такой походный кофеечек. Вот, сейчас поедим, перекусим, попьем. Есть еще колбаска, хлеб. Вот, Андрюш как раз пришел. Ну что, Андрюшек, давай перекусим.